Вітаю, в ефірі програма Фабрика ідей. Сьогодні будемо говорити про те, як отримати освіту та науковий досвід за кордоном. Її гостя нашої студії Юлія Ільяшенко, молода науковиця, Здравствуйте. якраз яка змогла отримати науковий досвід, отримує науковий досвід в Італії. Юлія, чи важко це було, і яким чином можна це зробити? Так, звісно, це не просто, поскольку необхідно пройти. отбор в несколько этапов что может облегчить этот путь это заранее готовить себя к тому чтобы, получ чтобы получать опыт в заграничных вузах и это нужно иметь в первую очередь желание я после магистратуры и после аспирантуры попала я сейчас прохожу эта программа это программа подготовки аспирантов научных деятелей она посвящена методам и моделям принятия решений в экономике. Я проходила перед тем, как попасть в эту программу, несколько международных стажировок. Собственно говоря, это был один из таких существенных, существенных решающих пунктов, которые позволили мне пройти первый этап отбора в эту программу. То есть в определенные критерии вымоги до кандидате в е так? понимаю, это, конечно, участие у международных программах, так? Да, я могу сказать по собственному опыту, что среди заявок те люди, кто раньше не имел такого опыта, не участвовал в каких-то международных программах, стажировках, не выезжал за границу, будет иметь наименьший рейтинг, и, скорее всего, просто его заявка не будет рассмотрена, она просто будет слишком низко, чтобы попасть на глаза. Для комиссии. Вы в аспирантуру, так? Это программа? Да, я прохожу аспирантуру, и который, эта программа предполагает Вона защиту диссертации. Я для получаю вас. стипендию. То есть угу. я получаю стипендию. Кто на... сплачивает? Uh, университет. Это европейский университет, итальянский университет, который оплачивает. Я так разумею, мова обов'язково, так? Тут? Да. А английский язык uh, это Сто процентов, то есть и очень хороший уровень владения. В первую очередь это будет удобно вам, поскольку если вы пройдете отборы, попадете туда, очень строгий режим, очень строго отслеживает, насколько ты успеваешь, насколько у тебя получается. Могут не перезаключить контракт, если человек, ну вот, скажем так, просто не потянул, Попал, хорошо, все, но не справился. Язык научный язык сложный, а, безусловно. А, тобто потрапивши туди, можна ще й вилетіти, так? Да, да, это абсолютно. То есть, это скажем так, угроза или не угроза, это просто постоянно. У нас, например, это ежегодная контроль, контроль. Контроль. Mm -hmm. да, Контрольный да. Mm -hmm. а, скажіть, а взагалі потрапивши туди, по іншому організований науковий процес безусловно. А, Да, безусловно, по-другому. Что а, в первую очередь кинулось в очи? В первую очередь это работа с литературой. Любой предмет, любой проект, чего бы мы ни касались, все основывается на самых современных статьях, самых современных методах и разработках, существующих в какой-то отрасли. Этому очень способствует стиль преподавания, когда э, изначально выделяется порядка 20 или более статей э, не позже, чем двухлетней давности для того, чтобы ознакомиться с темой и выучить ее. Тема абсолютно новая, но никто не даст учебник по ней. Исключительно вот новейшие статьи и разработки. Это доследники, так, вот Да, да, известных. И причем очень много внимания уделяется надежности. То есть, чтобы человек имел определенную репутацию в научном мире. Только такие статьи будут предоставлены студентам для изучения. Если говорить, власне, про практику, Насколько там видны теории и практики? Там очень много уделяется внимание именно взаимодействию научных разработок и практической жизни экономики. Во-первых, ключевым вопросом, который следует где-то последние 15 лет, это концепции различных видов приближенности, это Proximity. Это может быть институциональная, географическая, социальная приближенность предприятий, венчурных предприятий, хай-тек предприятий и университетов. То есть вопросы взаимодействия, и это очень связано, через это идет выход на изучение перемещения знаний, каналов перемещения знаний. То есть очень сокращается время поступления новой какой-то разработки к предприятию. Оптимизируется путь поступления новых знаний, новой технологии, неважно какая это сфера, будь то это экономика или это технологическая какая разработка, непосредственно к целевому предприятию, которое может это внедрить на практике. А если у нас, повертаючись до нашей Украины, в основном это про что? Если у нас нет не имеют доступа До к... С литературы. Я немножко скажу, что его не он есть, но он очень затруднен. К сожалению, во-первых, это стоит средств, во-вторых, просто чтобы найти выход на бесплатное получение или, в принципе, ознакомиться со всеми этими базами данных, базами данных, приходится тратить очень много усилий, очень много времени. Чья участие в конференции, так для ученых это Одна з основних таких можливостей десь щось побачити і показати себе. У як організований цей процес, хто забезпечує участь у конференції, як це відбувається з молодими науковцями. В Европейском Союзе. Да, это жизненно важный вопрос для любого ученого, как в Европейском Союзе, так и у нас. Безусловно, без апробации ваших идей никакой жизнеспособности у разработки ну, мы об этом не можем говорить. А что касается о различиях, это то, что выделяются фонды. В Европейском Союзе, в Европейских вузах ежегодно выделяется фонд индивидуально на, я в частности могу сказать, аспиранта для того, чтобы он либо публиковался. Каких-то сборниках либо мог позволить себе съездить на какую-то конференцию по тематике, либо для участия в летних школах за этим тоже очень следят, потому что это развитие как специалиста, как профессионала, это постоянный перманентный процесс, и существует рейтинг преподавателей, и то есть без этого просто невозможно нельзя себе представить. Фосси Фонд... гроши выстачали на участие в конференциях? Этот фонд небольшой. Я могу сказать, что его может хватить, ну, в зависимости, от, поскольку все летние школы, все конференции, все платное, и, естественно, это не дешевое удовольствие, тем более за границей. И в основном, на что может хватить, это оплата организационных взносов летней школы и одной конференции. На это, в принципе, его достаточно. Але я не могу сказати, що одної конференції в рік це mm -hmm. абсолютно. А, а якщо, наприклад, у э, науковця є э, потреба провести якийсь той експеримент, дослідження. Тобто йому потрібні гроші додаткові, то у такому випадку. Або на якусь розробку йому потрібно там взірець зробити. А, що я можу сказати? Звісно, питання експеримента. очень актуальны, и они финансируются самими учеными, и там, безусловно, вы можете попробовать получить грант, как и у нас, так и за границей. Существуют разные фонды, которые позволят вам попробовать подать заявку на то, чтобы вам платили какое-то исследование. Есть шанс получить ресурсы и доступ к какой-то информации, но и там это очень-очень затрудняет как бы это очень, тянет очень много времени и ресурсов. Все эксперименты дорогостоящие стараются использовать, опять-таки, общедоступные базы, либо входить в прямой контакт с предприятиями э, и говорить, что вот так и так у нас такое исследование, пожалуйста, нам необходима для себя такая информация. В отличие от наших предприятий, э, предприятия за границей идут на контакт, и э, они способствуют. Ученым. Скажите, какие возможности появляются у науковца после того, как он отримав этот научный опыт у своей стране? Вот вы приехали, повернулися, получили передовые знания, которые еще, я так понимаю, пока что у нас поле не паханые, так? Да, Чи Будете ли вы иметь попит на этом рынке? Uh, да, я еще прохожу, я пока что временно вернулась, поскольку программа еще длится два года. Общая, общая длительность программы – три года, поэтому пока что это временно. А, вернулась. Я могу сказать по опыту. У меня был опыт и как преподавателя здесь, и как тьютера для студентов в Европейском вузе. И как здесь, так и там едино. Это невероятно повышает ваш спрос на рынке труда. Сейчас очень изменились требования не просто, с одной стороны, требования как узкому специалисту вы должны быть профессионалом в какой-то узкой сфере. С другой стороны, требования немножечко изменились, вы должны, быть, вы должны очень быстро адаптироваться к изменяющимся условиям среды. И где лучше можно приобрести опыт работы с рынком, как не в странах, где рынок уже развит, чтобы здесь внедрять эффективные схемы и механизмы. Это понимают работодатели и учитывая увеличивающийся спрос на обучение за границей, это понимают и студенты. Это стоит делать, это не просто, но это невероятный опыт. И последнее питание, буквально от півхолинки залишилось, чи эм, украинский науковый потенциал, он... Він, він є на международном уровне? Це відчувається? Яка школа тоді? Я могу сказать, что да, представлено очень много людей, не только из Украины, как именно с постсоветского пространства, очень много участвуют в образовательных программах, на них действительно есть спрос. Единственное, что хотелось бы улучшить, это... Чем раньше человек поймет, что необходим международный опыт, это не значит, что нужно уезжать или возвращаться, но опыт этот необходим. Вы получите невероятные знания. Я имею в виду науковцы, которые уже работают. То есть сейчас индекс цитирования, про который активно говорят, насколько я знаю, украинцев достаточно мало. Почему? Да, очень, не, не такое большое количество, потому что вообще понимание, что такое индекс цитирования, и как с этим работать, публикации в международных изданиях и англоязычные публикации, они стали популярны буквально последних, наверное, года три. То есть, возможно, какие-то статьи, они и потенциально популярны Так наших науковців їх власне потрібно перекласти. Да, обязательно нужно перевести. Я думаю, що якщо не просто перевести і модернізі вони будуть мати хороший спрос в зарубіжних журналах. Угу. Отож починаємо вчити англійську. Дякую, Юлія. А ми з вами прощаємося рівно на тиждень. Хай щастить.